Здравствуйте, дорогие мои подписчики, уважаемые гости канала «Нитью судьбы». Меня зовут Марина. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за ваши искренние пожелания, которые вы оставляете под каждым видео. Благодарю, не устану благодарить. Отдельное спасибо тем, кто присылает донаты. Сегодня вашему вниманию я хочу предложить короткий вечерний раскладик на крестового короля. Стучит, гремит. Да, уже делала я этот расклад 2 недели назад. Хочу повторить. Эти расклады короткие, поэтому их можно делать и раз в неделю, и раз в 2 недели. То есть их можно делать часто. Итак, какой король пришел сегодня? Загадывайте мужчину на крестового короля. Если вы выйдете в этом раскладе, вы червовая дама. Ну, посмотрим, что стучит, гремит. Я сделаю все-таки короткую сигнификацию. Какой мужчина пришел, в каких энергиях он сейчас находится. Крестовый король. Мужчина, выходи, всю правду расскажи. Да будет так, а так и будет. Не торопится, однако. Скрытный, скрытный. Да неужели? Да неужели? Ну, смотрите. Какой-то полюбовный разговор с вами вел, с червовой дамой. Не договорился. Либо, может, не с вами, но полюбовный разговор. Полюбовный. То есть полюбовно с кем-то договориться хотел. Не получается. Рассорка. Злится. Злится. В голове. Ну, женщина какая-то у него в голове. Ну, связанная с короткой дорожкой, может быть, с деньгами. Ну, такое у него тоже состояние удара. Его собственное желание, да, на какие-то ранние дороги решить какие-то быстрые дела. Вот. Все болезненное, все болезненное, всю жизнь полна неожиданностей и сплошные удары. Человек злится. С вами все-таки печаль за вас, и полюбовно с вами не договорился, а наоборот рассорился. В ногах у него тут какие-то казенные, бумажные дела, да, взаимодействие с какими-то молодыми мужчинами. Вот, тут, ну, тоже что-то идет не так, все приостанавливается, все затягивается. В ногах у него, ну, из-за чего, возможно, с вами полюбовно не договорился, все-таки бубновые хлопоты и, в общем-то, бубновая жизненная карта. И, в общем, пошел человек во что-то новое и потерял вас. А по сути дела некомфортно ему как-то, некомфортно. Ну и с вами так серьезная какая-то была перепалка, что полюбовно не договорился, а очень-очень человеку хотелось с вами полюбовно договориться. Итак, крестовый король. Я не буду его вытаскивать, может быть, он сам выйдет. Потому что если я его вытащу, мы всю правду до конца, может быть, истину не узнаем. Итак, что крестовому королю стучит? Ух ты! Ну, смотрите. Во-первых, какие-то казенные дела. У него тут опустошение. Что-то новое он тут затеял, но у него ничего не получается. Мог новую женщину впустить, новые энергии, да, бубновые все-таки хлопоты. И из-за этого нового тут сам ничего особо не приобрел, но все опустошился. Он злой сегодня. Он злой, он бездействует, у него во всех сферах жизни ничего хорошего не получается. Что гремит ему? Ух ты, ух ты. Ну, смотрите, действительно, вы любимая женщина, но у него здесь встречи бубновые, помимо вас. Вот они, вокруг него. И с одной стороны, здесь человек запутался с женщинами, с другой стороны, человек хочет восстановить свое собственное благополучие, все-таки будет цепляться, он понимает, что ему гремит, что ему все равно придется цепляться за какое-то новое начало и восстанавливать это и в казенном доме с мужчинами,
И к вам здесь так хочется прозвониться, за вашей жизнью посмотреть. И я хочу сказать, что здесь вот вашу любовь отпустить не может, но к нему навстречу врывается явно другая женщина. Хотя и мужчины тоже. Здесь и казенный дом, и личная жизнь, все переплелось. Мужчина, в общем-то, во всех сферах жизни у него провал. Что ему двери откроет? Какая уж тут дверь? С вами разговор не перевернутый, перевернулся. То есть с вами либо разговора не будет, либо будет, но перевернется. Полюбовно не договориться. А здесь бумажные документальные дела, ничего не получается. Если есть женщина, да, бубновая дама, пошел в новое, которую он скрывает, тайное, то здесь человек злится. Здесь не во всех сферах жизни не получается. Не получается. Вот со всеми ругается, злится, все переворачивается у него. Хорошо. Дверь откроет. Никуда он дверь не откроет. Что или кто ему все перекроет? Ну, человек на самом деле понимает, что вот то, что происходит, стучит, гремит, и двери ему не открывает, хотя он очень хочет, что у него переворачивается, из-за того, что вы отвернулись со своими интересами, со своей жизнью, и то, что он в свою жизнь принял некую бубновую даму. И вот этот негатив, то, что у него стучит, гремит, и двери не открываются, да, все перекрывает вот это. То, что у вас нет, вы проявили свой характер, потому что понимали, что дальше так происходить не может, и некая бубновая дама, которая все перекрыла. Но вместе с тем человек понимает, что он впустил ее в свою жизнь. Что сейчас? Что сейчас? Ну, смотрите, человек все-таки взаимодействует с некой крестовой дамой, да, но сейчас основные его желания, ну, во-первых, рабочие моменты его волнуют, все-таки благополучие, казенный дом, но его основное желание, чтобы как можно быстрее он готов отвернуться от бубновых дорог, чтобы как можно быстрее вы открыли дороги. То есть человек будет думать и сидеть, да, вот сейчас сидит и думает, что мне делать дальше. Я свои желания хочу направить к червовым дорогам как можно быстрее, но тогда я должен отвернуться от дорог бубновых, то есть разобраться с женщинами. Через час. Ой, ну через час, скорее всего, человеку придется встречаться в казенном доме, возможно, вызовут по поводу денег. По поводу денег. Но это еще и говорит о том, что человек понимает, что с бубновой дамой, вот с ее интересами, нужна встреча для того, чтобы разобраться и, возможно, поставить какую-то точку. Об этом он думает. Но через час, да, может прерваться все, потому что человека могут вызвать на работу, потому что там деньги. И, в общем-то, здесь какой-то, может быть, звонок будет, либо сообщение, либо дорога его быстрая, да, то, что встреча нужна. То есть здесь раздвоение. Кто-то поедет решать деловые вопросы, а у кого-то будет через час встреча к его жизни, встреча с бубновым интересом. То есть с кем? Вот с этой самой бубновой дамой. Вечерком. Ух ты. Вечерком человек будет переживать. Очень хочется встречи с вами, но дорог-то нет. Любит он вас, хочет встречи и будет страдать. Любовные страдания у него будут вечерком. По вашей встрече. Один человек проведет вечер. Ночкой. Ну, с ночкой, скорее всего, будет разговаривать с дамой. Возможно, по телефону, да. Ну, потому что здесь нет карты встречи. Крестовый его разговор с бубновой любовью
в ограничении. Либо думки его, но здесь идет его разговор. Что все-таки все, я с тобой ограничиваю. Какой-то тяжелый разговор будет у него с бубновой дамой. Ну, давайте возьмем, чем сердце его успокоится. Ну, смотрите, чем сердце его успокоится, у него удар в жизненных дорогах. И после удара человек все-таки имеет огромное желание открыть свои дороги к вам, к червовой даме, потому что бубновая любовь уже не греет. И все процессы негативные, рабочие моменты, он считает, что с вашим отсутствием в его жизни все пошло не так. Ну и давайте возьмем еще 3 карты на перспективу. Смотрите, он очень хочет открытия этих дорог, да. Он понимает, что путь будет сложный, потому что он от вас закрылся, но и вы закрылись. Но скорее он закрылся. Вот, он будет оттягивать, но ваша жизненная карта, ваша жизненная дорога, ваш дом для него просто, ну вот, без вас никак. Без вас никак. Давайте я доложу. Да, потому что без вас плохо, больно, болезненно. Да, все-таки действие он откроет. Ему здесь тяжело будет себя перебороть, потому что все-таки он сделал больно вам, но еще больно и себе. И он все-таки действие откроет на разговор, потому что это в его собственных интересах, потому что без вас грусть, печаль, тоска, и вы все равно для него желанная женщина. Без вас никак, понимаете? Хотя больно, тяжело. Да, он совсем не уверен, что вы примете, но и без вас невозможно. Да, он предполагает, что вы будете закрываться. Но пойду, я все равно пойду, я буду разговаривать. Я буду говорить, будет она меня слушать или нет. Третьи лица меня не интересуют. То есть бубновая мне уже не интересна дама. Червовая желанная, и без нее у меня печаль, тоска. А уж вы тут что хотите, то и делайте. Но он голову свою преклоняет. Он считает, что повинную голову меч не сечет. Уж по крайней мере, может, и уйду ни с чем, но все, что думаю, все скажу. Вот так. Вот такой расклад. Всего доброго, благодарю за просмотр. До свидания.